Как отмечают исследователи и историки, образование Ингушской автономной области не было явлением случайным и спонтанным. Это был результат исторического развития Ингушетии, прошедшие серьезные этапы роста национального самосознания, деятельности людей, проявивших героизм во время установления советской власти на Кавказе. Это событие открыло новую главу в истории народа, а также помогло в сохранении и развитии культуры, традиций и языка. После революции и все народы Северного Кавказа собрались во Владикавказе, провели учредительный съезд, провозгласили Горскую республику. Как мы знаем, 1905-1977 год, вот в эти года был образован Назранский округ. Ну, это имеется в виду Ингушский округ. Просто они тогда по территориальному принципу назывались Грозненский округ, Назранский округ, Владикавказский, Нальчикский и так далее. Но они, вот эти округа и есть те национальные образования на тот момент, которые вошли в состав Горской республики. 7 июля 1924 года в ЦИК принял постановление об упразднении Горской Советской Социалистической Республики и разделении ее по национальному признаку на две автономные области – Северную Осетию и Ингушетию, с центром во Владикавказе и на автономную административную единицу Сунжинский округ. Некоторые считают, что после советизации Закавказья необходимости сохранения Горской республики отпала. Вот поэтому, видимо, так и есть. И поэтому Горская республика в конце концов была упразднена. Наверное, на тот момент отдельно вне Горской республики ни один народ как таковых шансов или основы, наверное, не было, так как для выживания, для дальнейшего развития. Мало народу, во-первых, не развита государственная система, традиции государственности, понимаете? Может быть, когда-то мы имели и государственность, и не только мы, и народы Кавказа. Кавказ вообще один из древнейших центров цивилизации. Но на данный момент, после всех тех многовековых событий, которые происходили на Северном Кавказе, народы Северного Кавказа, горцы Северного Кавказа оказались в таких условиях, что вот они вынуждены были объединиться в одно национально-государственное образование, в данном случае в Горскую республику, а там уже сложилась ситуация так, что, как мы сказали, и во всей России большевики победили, и в том числе здесь, на Северном Кавказе, все это привело к победе большевиков, и все это привело к автономной Советской Горской республике, в том числе и, значит, вот и Ингушетии. В течение десятилетия с 24 по 34 год Ингушская автономная область существовала как отдельное административное территориальное образование. Обретение автономии позволило ингушам более активно участвовать в процессах государственного управления. Развитие Ингушетии началось вот с этого. И это оставило отпечаток в нашей истории. И вот эту дату, почему мы отмечаем 7 июля? Как бы там ни было, Горскую республику упразднили, и Ингушскую автономную область образовали как самостоятельное национальное государственное образование именно вот тогда, 7 июля 1924 году. Власти Ингушетии намерены в 2024 году провести 13 мероприятий, приуроченных к столетию государственности республики. В регионе пройдут театрализованное концертное мероприятие, тематические хореографические постановки. Помимо этого готовится выставка произведений художников и экспозиция из 100 войлочных ковров «Истинг. Войлочная летопись ингушей». Также идет работа над документальным фильмом «Вехи Ингушетии». Готовится к изданию сборник архивных документов об истории становления республики. Кроме того, в других регионах и странах пройдут Дни Ингушетии. Муслим Ганиев, Акрамат Досхоев, Магаз 24.